Сначала я сделаю краткий доклад, а потом отвечу на ваши вопросы. Меня зовут Плахти Олег Анатольевич, я являюсь директором Института анализа рисков. Институт анализа рисков – это профессиональный независимый аналитик по страховому рынку. Считаю, что по своим параметрам, по размеру, по востребованности услуг страховой рынок Украины уже достиг того состояния, когда отслеживанием происходящих на нем процессов должны заниматься независимые эксперты и аналитики. Ну, как это и положено, да? на развитом конкурентном цивилизованном рынке. мне кажется, что и сам рынок заинтересован в объективной оценке со стороны. В этой связи базовая разработка института является методика рейтингования страховых компаний, а если точнее, методика присвоения публичных рейтингов. Значит, первичная версия методики была разработана до начала кризиса 2008 года. В принципе, кризис показал, что она в целом жизнеспособна, но позволил ее существенно подкорректировать и доработать. Значит, методика разработана как жесткий алгоритм, на входе которого загружается э, форма 1 – баланс, форма 2 – отчет о финансовых результатах и э, э, оценка доступа компании к капиталу. На выходе получается рейтинг как результат обработки загруженных данных и моделирование воздействия неблагоприятных факторов. То есть существенный э, субъективный человеческий фактор э, исключен. То есть я хочу подчеркнуть, что методика э, не имеет заказного характера и ко всем компаниям применяется одинаково. Значит, почему методика используется только баланс и вторая форма и совершенно отсутствует портфельный анализ? Значит, это объясняется тем, что была попытка разработать методику, которая хотя бы теоретически позволила оценить весь рынок. А как насколько вы знаете, по закону информация о портфеле не является обязательной для публикации. Кроме того, философией, базой э, методики является достаточность капитала. То, что на развитых рынках считается основополагающим при оценке надежности э, финансовых учреждений. В этом смысле методику можно рассматривать как э, попытку э, посмотреть, что на нашем рынке будет иметь что-то подобное к Solvency. Э, в плане, э, в части... Э, анализа платежеспособности, методика очень сильно перекликается с проектом Госвинуслуг 2008 года о достаточности капитала, в котором пытались ввести понятие капитал-1, капитал-2. Кредитная шкала соответствует национальной шкале кредитных рейтингов, утвержденных постановлением Кабмина. Из международных агентств наиболее близко соответствует Standard Poor's. Ну, то есть сверху вниз 3А, 2А, 1А, 3Б – это инвестиционный уровень, потом 2Б и далее вниз – это спекулятивный уровень. Рейтинг представляет собой усредненную за 3 года интегральную оценку финансового положения и обеспеченности ресурсами до и после воздействия неблагоприятных факторов с учетом доступа компании к капиталу. Несмотря на ведущую роль финансового финансового состояния в в присвоении рейтинга, обеспеченность ресурсами также имеет немаловажное значение. В частности, количество штатного персонала рассматривается как Характеристика основательности страховой компании, исходя из того предположения, что страховой бизнес – это тот бизнес, который невозможно вести без какого-то минимального количества персонала. Кроме того, чем больше бизнес, тем больше необходимо людей для его обслуживания. Ну, условно говоря, даже если производительность труда настолько высока, что огромные потоки обслуживают там считанные единицы, да, условно говоря, то такая компания подвержена повышенным рискам потерять значительную часть бизнеса в случае увольнения, заболевания, там, смерти, не дай бог, такого сверхвысококвалифицированного сотрудника, сверхвысокопроизводительного сотрудника, прошу прощения. Также основные средства рассматриваются как характеристика основательности страховой компании. Ну, условно говоря, легкий объект может легко унести легким данные. Невероятные факторы, моделирование которых рассматривается в методике. Фактор 1 э, Падение бизнеса. Подразумевается падение страховых платежей от существующих клиентов и каналов продаж. Фактор 2 Необеспеченное развитие. Подразумевается э, рост хозяйственных расходов, ну как то покупка офисов, аренда офисов, найм дополнительного персонала там, и так далее. Необеспеченный, э, неподкрепленный э, соответствующим ростом доходов. Фактор три. Э, Неадекватность заявленных активов. То есть подразумевается, что на отчетную дату реальные активы могут не соответствовать тому, что задекларировала страховая компания. На окончательном этапе усредненная за три года интегральная оценка подвергается корректировке с учетом некоторых правил. Одно из них значит, рейтинг может относиться к инвестиционному уровню только в том случае, если компания имеет хоть какое-то рыночное положение. Значит, ну, на уровне логики, я думаю, это понятно. То есть недостаточно, для того, чтобы считаться классным, недостаточно иметь просто хорошие активы, надо все-таки иметь еще какой-то бизнес. Значит, возникает вопрос, какое значение рыночной доли считать приемлемым. 1%, 2%, 5%. Ну, ответ предлагается следующий. Значит, у компании с инвестиционным рейтингом рыночная доля должна быть не меньше, чем единицы разделить на количество компаний. Ну, то есть, если рынок состоит всего из 10 компаний, тогда планка это 10%. Если рынок состоит из 100 компаний, тогда планка 1%.